Так, улыбочку. Спасибо. Питомцы не допускаются? О-оу. Отлично. Прошу на бок. Как вы Денис, знаете, пошли. Знакомство, очаровательная рубашка. О, здрасте. Прошу на бок. Это Боб. Скажи привет, Боб. Привет, Боб. О, боже мой, Гриффин. Я типа в восторге. Это как бы лучший отель в моей жизни. Да. Драк, это рай! Тут столько всего! Зацени олимпийский бассейн! И шведский стол! Клевая зона спа! Фу, как я хочу переобертывать водорослями! Да уж, умереть не встать. Прямо как в нашем отеле. Но только все на воде!